Що ти робиш? Це мої макарони. Ця їжа мене вбиває, я немов зомбі. Мені потрібно почати харчуватися правильно, поки не пізно. А ти знаєш як? Так, в інтернеті написано. Ти серйозно? Ходімо до крамниці. Здоровий спосіб життя – це чудово, але варто пам'ятати, що модні тенденції стають приводом для маніпуляцій. Тому ми спробуємо розібратися, де правда, а де міф. Моя улюблена плюшка, я її візьму. Не чіпай, це ж отрута. Ти що не знаєш, що глютен вбиває швидше, ніж куля? Від нього зараз весь світ відмовляється. А частина землян досі вважає, що планета пласка. І ще декілька років тому я не чула ні про який глютен. Глютен більш відомий як клейковина. Вона міститься в зернових та надає тісту пружності, пластичності та м'якості. Якщо не віриш, то послухай експерта. Мода на продукти, в которых отсутствует глютен, одна из самых популярных сейчас фитнес-тенденций. На самом деле непереносимость глютена, истинная непереносимость глютена, такое заболевание, которое называется целиакия, встречается не более чем у 1% населения. Поэтому всем остальным, которые не страдают данным заболеванием, боятся глютена, то есть клейковины, которая содержится в очень многих растительных продуктах, не нужно. О, мне еще потребен багет. А дріжджі? Це ж взагалі отруйні гриби. Отруйні гриби, які ще нікого не вбили? Ти серйозно? Человечество использует дрожжи в процессе приготовления различных пищевых продуктов для своего стола многие тысячи лет. И, конечно же, дрожжевые микроорганизмы, например, используются при выпечке хлеба. Очень важно, что даже те дрожжевые микроорганизмы, которые выдерживают высокие температуры, около 80 градусов, при выпечке хлеба, они все равно погибают. Погибая с выделением спирта, который и дает объем нашему хлебу. Поэтому беспокоиться о том, что дрожжи из хлеба попадут в наш пищеварительный тракт и оттуда каким-то образом попадут в кровяное русло или нарушат микрофлору кишечника, это одно из основных заблуждений, которое способствует такому серьезному увлечению бездрожжевыми продуктами. А все тому, що люди, які не розібралися в темі, поширюють шкідливі міфи в інтернеті. І це може привести до суспільної істерії. Це ж жири. Ой, вже страшно. Ну то й що? Інфаркт, інсульт, ожиріння. Жири – це 100% смерть. Та вони ж бувають різні. Це надвелика тема. Діло в тому, що всі жири можуть представляти собою як полезні вещества, так і абсолютно вредні. Які жири являються полезними? К полезним жирам относяться так називаємо полінасичені жири. Ну, наприклад, це омега-3 полінасичені жирні кислоти. Вони содержаться в рибі, вони содержаться в растительних маслах. Це жири, які способствують будівництву і захисту наших сосудів, які нормалізують наш ліпідний обмін. І, звісно, якщо ми виключаємо із свого раціону такі жири, то організм дуже серйозно страдає. Хитрі маркетологи придумали писати на етикетках соняшникової олії без холестерину. А вже ж, бо його там і бути не може. Не так давно все человечество стало заложником одной большой диетической аферы. Когда в начале прошлого века русский ученый Анечков яйцами кормил кроликов, истинных вегетарианцев, вызывая у них тем самым атеросклероз. И вот именно с этой истории началась эпоха очень серьезного заблуждения, когда яйца обвинили в развитии атеросклероза. И не только яйца, содержащие холестерин, который находится в продуктах, а также все жирные сорта м'яса, всі жирні сорта молочних продуктів. Все, я пішла по здорову їжу, і ти мене не вмовиш.
Ще мені потрібна молочка без лактози. Але ж лактоза – це зовсім не зло. Таню, це ж ГМО. Звідки ти знаєш? Наліпок нема. Ну то й що? ГМО розробляють у лабораторіях секретного уряду, щоб перетворити нас всіх на мутантів. Це секрет, в інтернеті написано. Геномодифіковані рослини – це та сама селекція. ГМО. Що означають ці три букви? Генетично модифіковані організми. Генетически модифицированные организмы – это естественный путь развития селекции. Это противодействие бактериям, вирусам и вредителям. Ученые разрабатывают специальные способы для того, чтобы растения могли как можно лучше и эффективнее выживать в условиях агрессивной внешней среды. Генетически модифицированные организмы – это не изменение вкуса, цвета или вида. Генетически модифицированные организмы – это способ сохранить и приумножить урожай. Как ГМО не является абсолютным злом, так и надпись «Без ГМО» – это не гарантия того, что вы получите абсолютно здоровый продукт. Більшість противників ГМО посилаються на результати досліджень групи вчених під керівництвом Жиля Еріка Сераліні. Та наукова спільнота не визнає результатів його досліджень. Подейкують, що це дослідження замовила мережа супермаркетів з Франції, щоб просувати свої фермерські продукти. І хочу зауважити, що буряк без ГМО з бабусиної грядки може бути перегодований добривами так, що викличе отруєння. Білки та вуглеводи, вони ж як іні-янь, вони як джедаї та ситки, як Зеленський і Порошенко. Разом вони не перетравлюються, так не можна їсти. І взагалі, мені потрібне роздільне харчування. Я завжди їм разом білки і вуглеводи і досі жива. У тебе просто нормальний обмін речей. Дві теорії роздільного питання. В тому, щоб белки и углеводы человеком потреблялись отдельно. Шелтон считал, что для переваривания белков необходима кислая среда, а для переваривания углеводов – щелочная и соответствующие ферменты. Конечно же, наши современные знания физиологии и медицины позволяют полностью опровергнуть эту теорию. Дело в том, что в каждом отделе нашего пищеварительного тракта существует своя среда, и какие бы туда ни попадали организмы, она не меняется. Правильное питание должно содержать в себе все компоненты – и животные, и растительные, и белковые структуры. Але все одно запивати їжу точно не можна. Бояться, что мы разбавим концентрацию желудочного сока водой – это одно из самых больших заблуждений. Воду можно пить, и во время приема пищи можно пить. Так устроен наш желудок, что процесса смешивания не происходит. У меня есть полезная альтернатива. Смузи. Зараз все будет. Смачно? Та ще й не дуже корисно, бо експерти взагалі радять робити смузі з овочів. Смузі – це і правду неплохая ідея. Но треба пам'ятати, що основним інгредієнтом смузі повинні являтися отнюдь не фрукти, які провоцирують великий скачок, різкий скачок інсуліна в крові в ответ на поступлення фруктози. Правильний смузі – це овочі, листові овочі в тому числі, і вода. Вы также можете использовать в качестве основного ингредиента смузи, ну, например, молоко или кисломолочные продукты или какие-нибудь суперфуды на основе спирулины или хлореллы. Тогда смузи принесет пользу вашему организму. Но помните, несколько дней подряд на смузи, так называемые детокс-разгрузочные дни, которые вы проводите на смузи, они не принесут вашему организму особенной пользы.
как один из приемов пищи. Ну, например, первый перекус или обед вы можете вполне заменить таким вот полноценным витаминным напитком, в котором будут... Ну все, я просто не буду їсти після 18-ї години. Це вже точно добре вплине на моє здоров'я. А вже ж найпростіше рішення. А ти коли з роботи приходиш? О 8-й. А потім до 2-ї ночі дивишся серіали? Так. Одно из самых старых заблуждений в области фитнес и wellness индустрии – это, конечно, так называемый дедлайн. Дедлайн – это время, после которого необходимо ограничить прием пищи. Мы можем слышать разные версии этого правила. Самое распространенное – не есть после 6. Конечно же, речь идет о том, что если вы поели последний раз в 6 вечера, а ложитесь спать после 12, то вы ложитесь спать с чувством колоссального волчьего голода, и это не даст вам уснуть и ничего хорошего для вашего здоровья не принесет. Запомните простое правило. Последний прием пищи должен быть не позднее, чем за 3-4 часа до сна. А ось скільки разів на день їсти – це питання важливе. Точно не один раз і точно не пательню смаженої картоплі з салом. Что же касается количества раз приема пищи, то существует две теории. Одна из них – питание должно быть трехразовым, другая – питание должно быть пятиразовым. Три основных приема пищи и два перекуса. И каждый раз, когда мы выбираем стратегию питания, мы опираемся прежде всего на того человека, для кого это питание будет подобрано. Например, если это полный человек, имеющий все заболевания, связанные с избыточной массой тела, ну, например, как развитие нечувствительности к инсулину, конечно, более правильно будет выбрать для него трехразовое питание для того, чтобы не провоцировать избыточных скачков подъема инсулина в крови. А если это будет спортсмен, который хочет сжигать жир и наращивать мышечную массу, для него наиболее оптимальным вариантом будет пятиразовое питание. Культура питания и правильное питание в целом является частью нашей жизни. Питание не должно превращаться в лекарство. Мы должны получать удовольствие от еды. Но когда еда становится единственным удовольствием в нашей жизни, вот тогда и начинаются проблемы. Здоровое питание – это питание с учетом вашей деятельности. Если вы активный человек, если вы активно трудитесь и занимаетесь спортом, то калорийность вашего рациона будет выше. Если вы кормящая мама, то в этом тоже есть своя специфика. Виявляється, правильно харчуватися складніше, ніж пишуть в інтернеті. Так, це правда. Правильне харчування – це питання медичне, тому якщо ви бажаєте отримати позитивний результат, звертайтеся до спеціаліста. Та не довіряйте кожній новій пораді в інтернеті, адже їх може розповсюджувати якийсь божевільний.